Выхожу один я на дорогу, в старомодном ветхом шушуне. Ночь тиха, пустыня внемлет Богу, впрочем, речь пойдет не обо мне. На другом конце родного края, где по сопкам прыгают сурки, в эту ночь решили самураи перейти границу у реки. Три ложно-классических японца, Хокусай, Басё и Яхцедрак, сговорились до восхода солнца наших отметелить только так. Хорошо, что в юбочке из плюша всем известны слуха остротой. Вышла своевременно Катюша на высокий наберег крутой. И направив прямо в сумрак ночи 1000 биноклей на оси, грянула Катюша, что есть мочи, ну-ка брысь от седа и в оси. И вдогон добавила весомо слово, что не сходу вставишь в стих. Это слово каждому знакомо, с ним везде находим мы родных. Я другой такой страны не знаю, где оно так распространено. И упали на землю самураи, на груди рванувших кимоно. По делам поганым самураям не дождется их япона-мать. Вот как мы примерно поступаем, если враг захочет нас сломать.